Грохочет 13-й день войны, ни ночью, ни днем передышки нету. Вздымаются взрывы, слепят ракеты, и нет ни секунды для тишины. Как бьются ребята, представить страшно, кидаясь в 20-й, 30-й бой за каждую хату, тропинку, пашню, за каждый бугор, что до боли свой. И нету ни фронта уже, ни тыла, стволов раскаленных не остудить. Окопы – могилы, и вновь могилы измучились вдрызг. На исходе силы, и все-таки мужество не сломить. О битвах мы пели не раз заранее, звучали слова и в самом Кремле. О том, что коль завтра война настанет, то вся наша мощь монолитом станет и грозно пойдет по чужой земле. А как же действительно все случится? Об этом никто и нигде молчок. Но хлопцы в том, могут ли усомниться, они могут только бесстрашно биться, сражаясь за каждый родной клочок. А вера звенит и в душе, и в теле, что главные силы уже идут. И завтра, ну может через неделю, всю сволочь фашистскую разметут. Грохочет 13-й день война, и лязгая рвется все дальше и дальше. И тем она больше всего страшна, что прет не чужой землей, а нашей. Ни счесть, ни смертей, ни числа атак, усталость пудами сковала ноги. И, кажется, сделай еще хоть шаг, и замертво свалишься у дороги. Комзвода пилоткою вытер лоб. Дели сухари, не дрейфить, люди, неделя, не больше еще пройдет, и главная сила сюда прибудет. На лес, будто сажа свалилась мгла. Ну где же победа и час расплаты? У каждого кустика и ствола уснули измученные солдаты. Эх, знать бы бесстрашным бойцам страны, смертельно усталым солдатам взвода, что ждать ни подмоги, ни тишины не нужно, и что до конца войны ни дни, а 4 огромных года.